Всем привет, вы на канале Чисто Экшн. И сегодня мы будем взрывать вот такие вот петарды. К0208, П2001, Блиц, ПТ-77, Спайдер Бласт, П2000, Гранату и П23. На очереди П23. Теперь вот это. П2000. Сейчас у нас будет вот эта граната. Так, П2002. Так, следует у нас самые мощные, это К0308. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите нам в комментариях, какое вы бы хотели видеть в следующем видео.